Кита поймал уже. Несъедобный. Дорогие наши друзья, мы рады всем вам на канале семьи Савченко. В сегодняшнем влоге мы покажем вам несколько дней нашей жизни. Хочу взять вас с собой в магазин и показать, как у нас обстоят дела в наших продуктовых магазинах. И расскажем вам, как обстоят дела у нас в семье. Папа Лёша занялся рыбалкой. И мы покажем вам, что он там поймал. Если вам интересно, оставайтесь с нами. Привет, мои дорогие! Сейчас я хочу с вами поехать в магазин, взять с собой и показать, какая у нас вообще обстановка, потому что спрашивают, что у нас там страшно, не страшно, есть ли что-то, продукты, нету. Сейчас я хочу в продуктовый магазин поехать, а потом поехать в Минардс. Если вам интересно, поехали вместе со мной. Наверное, самая большая разница, которую мы все замечаем в эти дни, что детям нельзя ездить в город, в магазин. Ну, так лучше, конечно, чтобы детки сидели дома, у них много места во дворе поиграть. В магазин в основном езжу или я сама, или старшие девочки кто-то, когда я прошу. Никого у нас не останавливают, полиция никого не спрашивает, куда ты едешь. Но вот мне сегодня нужно поехать в Минардс, сказали, что там проверяют у всех температуру, и детям младше 16 нельзя, но мне нужно было срочно, потому что у нас сломалась посудомоечная машина. Всем привет! Ну что, зашла я в Минардс. Никто здесь температуру не меряет, и никто здесь никого не проверяет. Вот как бы написано, чтобы держаться друг от друга 6 фитов на расстоянии. Народу, конечно, очень мало. Обычно Минардс это переполненный магазин, это строительный магазин. Здесь, ну вот ни одного человека пока в маске еще не увидела. Все ведут себя спокойно. Ну, тех людей, которых я видела. Вот. У нас сломалась посудомоечная машина, и я иду смотреть. Стиральные машины вижу, а моечные машины пока почему-то не вижу. Походила, нашла. Хорошие цены очень на моечные машины, хорошие акции были. Наверное, кто-то смотрит и говорит, и, может быть, думает, зачем вам моечная машина, у вас столько много людей в семье, можно руками помыть. Дело в том, что у нас в доме отопительная система очень старая, и вода у нас отапливается соляркой. И на это уходит больше денег, чем мыть в моечной машине, потому что, как вы знаете, машинки, они очень экономные. Сейчас я приехала в Walmart, и посмотрите, что там. Перевернутые тележки, написано 6 фитов друг от друга держаться, заходить можно вот так вот строго по линии. Слава богу, фрукты, овощи есть в магазинах. А вот насчет молока, очень интересная сейчас у нас здесь ситуация. Вот на прошлой неделе было молоко, а вот сейчас почти нет молока. Фермеры сейчас очень бедствуют, потому что нет сбыта молока, много молока пропадает, потому что школы, рестораны, многие магазинчики закрыты. Конечно, очень жаль. Вот сейчас я в магазине, почти 6 часов вечера. Конечно, уже ничего нету. Вот. Если кто-то хочет купить туалетную бумагу или что-то типа того, то нужно приходить утречком, раненько утречком. Народу в масках, в перчатках почти нет, очень мало, да и народу очень мало. Обычно Walmart это такой магазин, где народ толпится. Сейчас пускают только 5 человек на 1000 квадратных скверфитов, поэтому мало людей, наверное, да, и дома все в основном сидят. Вот я взяла все необходимое. Самое главное, взяла грейпфрутовый сок для Ангелины. Она прямо, ну уж очень просила. Всем необходимым запаслась и домой. Еду домой в наш спокойный уголок, где царит радость и любовь, а дети здесь прыгают и радуются. Хорошая погода. А что не нравится? The mosquitoes. Как они называются?
Животные. Комары. Комари. Так ты одень что-нибудь на ноги, какие-нибудь эти резиновые сапоги. Ей, молодец. Молодцы все. See, you're still holding it. Лидочка решила заняться рыбалкой. О, в траве только может червячка поймать. Сейчас. Окей, 1, 2, 3. Какие? Маргариточка учит Лидочку рыбу ловить. Мы в детстве ловили палка, леска, крючок. Все. Никаких таких штучек не было. Там поймается бычок. Раз, два, три. Опять See, Mom, you're still holding it. You gotta do it very fast. О, уже лучше. Mom, it's all the way in the да рыба со страху уже зарылась в кусты куда-то. Это О. Kitty. Kitty, stop Кэти it. типа рыбы, Кэти типа. У нас здесь какое-то животное живет. То есть, когда я кидаю, что надо делать? Не, сразу, когда, сразу Сейчас не надо нажимать. нажимать. Когда только запускаешь, сразу. Так, поймал какие-то кусты. А хотите что делать? Куда нажимать? Да? Ага. Ну, смотри. Надо сначала, во время, когда ты запускаешь ее. Да, вот так нужно. When you're Сразу, смотри. halfway, нужно клик. Подожди. Ай, не могу. Не на halfway, сразу. Да, сразу. Раз, два, три, кидай. Например. Во, уже. Не, ну правда, подожди. Я Ну, я добьюсь дела. Когда надо нажимать? Окей, когда ты вот так, нужно нажимать очень резко. Окей. А Когда- потом let go. Нужно, like, а потом just отпустить надо? click. No, когда you're already going, потом click, а потом так. Ну, когда надо отпустить? Отпустить. А-ху-ху-ху-ху. Это была проблема. Нужно Кетти, не пугай рыбу. Да? Не, ну уже лучше. Уже хоть что-то, да. Давай, так, и потом клик и отпустить. О, Но ты можешь, папа. несъедобное. Can I go kayaking and fishing, Mom? Last time. Сегодня погодка хорошая, да? Слава богу, такая красивая погодка. Маргариточка там. Прямо возле солнышка. Проплывает. Погода у нас такая интересная, может быть тепло-тепло, а потом ой и холодно. Но пока Лёша дома, мы решили все вместе посидеть у костра. Это всегда сближает семью. Бумажки покидать, веточки пожечь, маршмеллоу, сосиски пожарить. Ангелиночка, молодец. Помогает. И Джинел тоже помогала. And I'm more paper getting. Спасибо вам. Maybe this
Ready for my softball? Совсем недавно село солнышко. На улице такая красота. Река наша тихонько так стоит. Вот. И мы здесь собрались с детишками немножко вечер провести возле костра. Завтра я уезжаю в рейс, побыть всей семьей хотим. А на небе даже луна взошла. Ой, красиво. Да, слава богу, за этот уголочек, где мы живем. К нам пришел главный мужчина по костру. О, братей. Брате Друге здесь появился, хозяин костра. Дело в том, что мы начали костер с младшими детками, а сейчас старшие подъехали, и все сейчас вместе посидим, попоем. С вами я хотела попрощаться и поблагодарить за то, что вы с нами, за то, что вы смотрите видео, поддерживаете наш канал. Я поставлю несколько песен в конце этого видео. Надеемся, что эти песни вас ободрят, кого-то утешат. А мы вам желаем всего хорошего. Пока-пока. Они сердце мечтою, высь небес голубая, нашей общей судьбою стала вера живая. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Благословен тот дом, где в каждом чистом сердце Слово святое Господа живет. Нет власти тьмы и страха смерти,